Пледы длинные люди кутались, и согреться теплом от пламени все мечтали, но мысли путались. Постучался к ним человек один, в этот дом зашел, сел и задрожал. А когда замерз, будто среди льдин, на других взглянул, плед взял. И второй такой путник к ним пришел, видит, мерзнут все, мрачные сидят. По примеру их плед себе нашел, тихо сел вдали, слова не сказав. Вскоре к ним зашел и хороший друг, с добротой спросил: мерзнуть же зачем? Затопил камин, все согрелись вдруг, хорошо ему и всем. Настоящих друзей очень трудно найти, нелегко их потерять, отдалившись уйти. Настоящих друзей невозможно забыть. Растерять, невзначай, невзначай разлюбить. Если холодно в доме каменном и согреться в нем все хотят скорей, есть камин большой, но нет пламени, разожги его и всех согрей. Будь как путник тот, настоящий друг, не сиди вдали, завернувшись в плед, и когда-нибудь осознаешь вдруг, в чьей-то жизни есть твой добрый след. Настоящие друзья, словно звезды в небесах. Их ты видишь, видишь не всегда, но ты знаешь, они есть всегда. Настоящие друзья, сердце ты свое отдай. Не теряй.